Была темная ночь, когда молодой и отчаянный исследователь отправился в густой лес в поисках приключений. Он не предвидел опасности и не принес с собой даже фонарик. Поэтому, когда застал его ливень, он заплутал и не мог найти обратный путь. Часы шли, а путник все еще блуждал в темноте, без надежды на спасение. Но внезапно, из-за деревьев вышел странный фигурант в древних одеждах. Это был пьяный отшельник, который жил в лесу и обладал невероятными способностями. Отшельник посмотрел на заблудшего, и только пьяное хихиканье прозвучало в ночи. Он предложил свою помощь, но было очевидно, что его непрофессионализм и алкогольное опьянение не носили серьезного характера. Тем не менее, путник решил принять помощь отшельника, ибо иная надежда не светла. Так началось странное приключение, в ходе которого отшельник обосрался, когда пытался показать дорогу. Однако, это оказалось решающим моментом, ведь запах отшельника привел путника к проселочной дороге. В итоге, благодаря странному союзу путника и пьяного отшельника, заблудший нашел свой путь домой и вернулся к родным. И хотя это было самое странное и нелепое спасение, оно стало для путника настоящим чудом во тьме леса.